Ставься, будь ласка. Меня зовут Дмитрий. Работаю фрилансером, в принципе. А, что сам это чекал в этого всего записи, всего мастер-класса? В принципе, ожидал услышать что-нибудь новое, то есть по HTML, по верстке, какие-нибудь узнать, может быть, новые стандарты, фреймворки. Но ну, пока еще не весь мастер-класс, поэтому не могу сказать долго насколько он был полезен, но ну, ну, он тоже узнал. А, то сейчас... Какие-то наработки для себя уже сделал. А, ну, на данный момент твои исподевания в цей мастер-класс? Что ты хотел тут побачить? То, что... ну, может, не на все сто процентов. И я надеюсь, что, в принципе, дальше будет что-то более полезное еще. А от як ти вважаєш, є від таких заходів практична користь, чи якась інша користь, Якщо є, то яка саме? Тобто навіщо вони взагалі проводяться? Поділитися досвідом, тим більше опытом, щось від тем более, человека, так сказать, вышестоящего, у якого рівень повыше, який працював з крупными проектами. То есть, Слышать, так сказать, от него да, это хорошо, нет, это плохо, это немаловажно. Дякую. И остальное, как ты уценишь взагалі качество <говорит> организации <говорит> этого захода? Ну, организация, в принципе, на уровне, то есть все довольно хорошо. Никаких таких боков не было. Окей, <говорит> дякую. <Okay. говорит> Спасибо.